Двушка 64 квадратных метра для семьи с ребенком. Начинаем волшебство. Убираем ненужные перегородки и возводим новые. При входе располагаем комод и делаем справа небольшую гардеробную и гостевой санузел. Слева делаем ванную комнату с ванной, умывальником, унитазом и шкафом. Далее небольшой коридор, из него проход в просторную гардеробную и в спальню родителей. Рядом делаем небольшую детскую с кроватью, шкафом и столом. По центру квартиры располагаем гостиную с большим угловым диваном и зоной ТВ. Дальше делаем кабинет на лоджии. По пожеланию заказчика делаем просторную кухню с мойкой у окна, хозяйственной кладовой со стиральной машиной в углу и обеденным столом по центру.